Ну, в принципе, это укрепление мы можем победить. Это, командир, вы не полностью форт посмотрели. Мы же на с ума сошли. Да мы это прыгнем не победим. Посмотрите на это. Господи, нет. А это укрепление одолеем? Нет. А здесь атаковать? Да посмотрим, что там. Ну, в принципе, можно атаковать эту всю фортификацию, оборону можно, в принципе, одолеть. Окей, ладно. Мы уже все решили. Атакуем эти порты. Ох, это был бой непростой. Это точно. Наконец-то мы можем десантироваться. Дас. Стрёмная группа и десант готовятся к высадке. Наши товарищи в этом форте погибли все. И мы не должны допустить того, чтобы их смерть была напрасна. Уничтожить людей. А вот и противники. Так, ты какие снаряды там зарядил? Я уже не помню, какие снаряды там зарядил. Сейчас проверим на этом форте. О, нет, у них фортобойный танк. Уничтожить его, испепелить его. Бомбите их. Ой, нет, у нас нет ПВО. Быстрее эвакуируемся. Скорее эвакуируемся.
Ой, нет. Ваша жертва не будет забыта, товарищи. Вовремя эвакуировали всех жителей. Да, вовремя всех эвакуировали. Тут на нас идет пехота и танки. Те оружие только против воздушных сил или слабых кораблей, но никак не против танков. Ловко мы переоборудовали один из домов этих коруптидов. Ха-ха-ха-ха. Так, теперь это хотя бы похоже на крепость. Нет, лучше, чем-то похоже.